А, это Рекс. Рекс мы уже знаем. Всем привет! Привет! Сегодня мы начинаем свой велопоход из некогда бывшей столицы древнерусского государства, города Владимира. Отправляемся мы на Дюкинские карьеры, посмотреть их. Но это уже будет на следующий день. А сегодня мы посетим несколько интересных мест. Найдем место, где остановиться с палаткой, переночуем. Что из этого выйдет, смотрите в этом видео. Поехали! В сам город Владимир решили не заезжать. Прокатились по его окраине. Все-таки там лютый трафик. Даже вот сейчас выехали. Я думаю, там видно, что творится. Мы все-таки настроены на природу, поэтому в город решили не соваться. Во Владимирской области очень холмистая местность. Такие затяжные подъемчики, холмики. Я еще помню тоже из своих бреветов неоднократно здесь проезжал. Такое скучненькое это шоссе. Особо на груженном велосипеде не разгонишься. Приходится достаточно медленно ехать. Но радует одно, что машин вроде бы поменьше становится. Все, наша выделенная велосипедная полоса закончилась. Дальше едем в потоке. Шоссейной романтикой на этой дороге не удается насладиться. Все-таки такая узкая дорога. Приходится постоянно быть начеку, вертеть головой, смотреть за встречкой, смотреть, что у тебя за спиной творится. Ну, в принципе, нам здесь осталось километров, наверное, 10-15 до населенного пункта, и там мы уже с этой оживленной трассы съедем. Еще, будучи дома, смотрел, пытался найти вот объездные пути, как вот это шоссе объехать. Но что-то как-то опасненько. Опасные тропки. Как-то многие внезапно обрываются. Достаточно много болот. А мы сегодня хотим все-таки попытаться пораньше приехать, потому что надо искать лагерь. Не уверены, что в тех местах, куда мы едем, будут хорошие места. Поэтому все-таки решили не рисковать, ехать по грунтам через болото. А вот решили немножко сэкономить время и вот поехать все-таки по шоссе. Наконец-то свернули с этого загруженного шоссе на такую проселочную дорогу и подъезжаем к городу Судогда. Прокатимся по его, надеюсь, тихим улочкам. Ну, приятный такой, да, городок? Да. Достаточно чистый. Многолюдный. Сколько рыбы здесь в этих кушерях. О, смотри, прям крупная. Угу. Видишь? Да-да, вижу. Рыбное место, да? Сейчас достаем удочку. Планируем стать с ночевкой недалеко от этого города. И это последний магазин на нашем пути. Вот Инна пошла закупаться по списку. Ну все, закупились, загрузились. Едем дальше. Велосипед стал еще тяжелее. Благо нам здесь ехать буквально до 10 километров. Километров, наверное, 7-8. Угу. Ну вот, еще один объект культурного наследия федерального значения. Усадьба Владимира Семеновича Храповицкого. Естественно, разрушена. 19 век подстройки. Остатки, так сказать, былой роскоши. Да уж, красивое, но печальное зрелище.
Это был конный двор. Сейчас прокатимся, посмотрим сам дворец. А это сам замок. Вот. Другое дело. Здесь сразу видно, что охраняется государством. Стоит забор. Ой. Да, размах, конечно, впечатляет. Увидеть дворец без забора можно за 100 рублей. Вот. Ну, мы посмотрим без забора уже дома, а вы на нашем канале, потому что у нас есть длинный монопод. Не знаю, вот лично меня все вот эти заброшенные усадьбы навевают на какие-то печальные мысли и какую-то тоску. Вот тоже едем сейчас с сыном и размышляем, то что на заборе написано: вход воспрещен, здание в аварийном состоянии. Ну, за забор вход запрещен. Но при этом стоит касса, и за 100 рублей все-таки можно. Вот интересная такая вот штука получается. За 100 рублей она перестает быть аварийным или как? Интересно, интересно. Сейчас ищем себе полянку для ночлега. Есть там один водоем, попробуем посмотреть около него. Надеемся, что найдем там что-то. Инка, смотри, сосновый лес. Все, началась красота наконец-то. Какая шикарная здесь лесная тропинка. А, здесь шпалы. Была узкоколейка, скорее всего. Нажарились сегодня. В лесу такая сразу же прохлада. Вот первая ставка была у нас на это озеро. Но сразу мы поняли, что здесь и как, когда увидели здесь такой хороший накатанный автомобильный заезд. Стало все нам ясно. Будем пытаться сейчас прорваться поглубже в лес к речке. Ой, уже, честно говоря, что-то подустали за сегодня. Хочется уже кушать. Да, отдыхать и кушать. Да. Не хочется уже никуда ехать. Сидеть. Да. Прошелся в глубину леса. Но вторая наша ставка у реки тоже, так сказать, не сыграла. Здесь, ну, трава выше меня ростом, болото, а не река. Ну, может быть, река где-то там дальше есть, но заболоченная местность очень большая. Так что, наверное, будем вставать на озере, я так думаю. Ночь переночуем, а завтра с утреца пораньше двинем на карьеры. Ну, либо еще вариант идти куда-то в лес и вставать там. Но и мне что-то не нравится такое. Ей вот хочется водоем. Что там? Лес. И все. Потом тропинка какая-то шла, там потом пустой начинается лес вообще. Почти непроходимый. Трава вот такая. Здесь хоть сосны. Травы почти нет. Там все по пояс трава. Ну, я предлагаю тогда, что нам, одну ночь переночевать? Предлагаю, ну, два варианта. Либо палатку поставить вот там внизу, Я тоже подумала. но там сыро. Либо прям вот здесь. О, хорошо! Что, бодрость возвращается? А? Бодрость возвращается к тебе? Да! Все, поехали еще. Вода прозрачная. Рыбок много очень. Заходишь, они сразу к тебе подплывают. Прикольные такие. О, красота! Освежились, взбодрились. В общем, решили остаться здесь.
Будем сейчас разбивать лагерь, а в первую очередь приготовим себе кушать. Ну, естественно, нужно же забросить удочку. Все, пробный заброс. Я успокоился, теперь можно спокойно готовить, кушать. Не клюет. Как только закинул. Как только закинул, надо сразу, чтобы клевало. Раз сразу не клюет, значит не клюет здесь. Сегодня мы решили приготовить такую похлебку с лапшой. Так, суп с лапшой, так сказать. Лапшу сейчас по-быстренькому сделаем сами, примитивным, так сказать, методом. Пока что Инна вон поставила кофеек. Кофе сейчас будет. Пока я буду месить тесто. Возьмем 4 ложки с горкой муки для теста. Для такого количества муки нам нужно где-то примерно половина яйца. Чтобы яйцо разделить пополам, мы его сначала перемесим вот так, взобьем. В муке делаем небольшой кратер. И туда заливаем нашу половину примерно нашего взбитого яйца. Щепоточку соли обязательно. И начинаем перемешивать потихоньку. Все, перемешали ложкой, чтобы не пачкать руки. И дальше руками, когда уже не липнет. Ну, слегка замесили. И дальше месим уже вот так. Должно получиться такое крепкое тесто. Ну все, подзамесили. И даем теперь минут 5-10 отдохнуть. Можно как раз кофе попить. Пока раз будем, да. Как раз готов, да. Да, отличная идея. Я хочу кофе, да. Все, наливать. Наливать. Тоже всю дорогу хотел кофе. Да, я тоже. Наконец-то. Дождались. Некрасивое место. Ну, в общем, все красивые места, они все, как правило, многолюдные. Я поставил там на удочку тесто свое, собственное изготовление. Думал, на нее сейчас налетит вся рыба. Но что-то тоже не хочет. Забыли скалку дома. Это лень изготавливать из деревяшки. И деревяшек подходящих не особо здесь много. Вот, решили покатать этим баллоном. Помыли. Походный метод, да? Да. Все средства хороши, когда кушать хочется. Да. Теперь присыпаем немножко мукой, чтобы не слиплось. Сворачиваем. И нарезаем. Только чем? Ого. Ножом. А где нож? Они взяли. Вот такая вот у нас получилась лапша. Все, будем готовить саму похлебку. Вот взяли мяска говядины. Сейчас быстренько тоже порежем. Так, не очень мелко. И будем жарить. Почему-то захотелось сегодня именно чего-нибудь такого жиденького и сытненького. Мясо сильно выжаривать не будем. Так, буквально чуть прихватилось. И закидываем лук. И туда же морковку. Ох, вот такая вот у нас уже красота здесь получается. Скоро наш супчик будет уже готов. Скорее бы. Через Да. сколько? Да, я думаю, 15 минут уже. О, Все, основа у нас готова. Пересыпаем в кастрюльку. И заливаем водой. Все, накрываем крышкой. Даем закипеть. Обложились со всех сторон спиральками от насекомых. Какая-то боль на нас налетела. Ну, вроде помогает. да. Сразу улетела. Сразу пропала. Не налетает больше. Немножко еще подсолим. И кинем лаврушку. Пробую. Не кушаю. ешь? Нет. Надо мне тоже попробовать. Да. Мне, Обязательно. я думаю, пора и лапшичку забросить. Я думаю, на минуты за 3 должна приготовиться. Так что можно уже готовить большие Тарелки? ложки свои. Да, и тарелки большие. О, наш суп с лапшой готов.
настало время пробовать. Ну, я думаю, это невкусным быть не может. Это да. Лапша прям то, что нужно получилось. Не разварилась и не сильно жесткая. Вкусно. Так, есть хочу. Да, что-то сегодня мы, конечно, устали. Почему-то вроде как и проехали не сильно много. Ну, наверное, сказывается тоже, что не выспались сегодня тоже. С утра рано встали, поздно легли. Вообще, можно сказать, не спали. Да. Часа 2, наверное, поспали. Если не меньше. Очень, да, хотелось спать всю дорогу. Да. И до сих пор хочется. Так что мы сейчас, наверное, быстренько покушаем. Да, будем уже укладываться спать. Завтра у нас предстоит такой достаточно большой ходовой день. Предстоит, наверное, проехать где-то в районе, ну, до электрички, до Владимира, в общем, почти 90 километров. До карьеров здесь, в принципе, рядом, где-то километров 15. Вообще изначально хотели на карьерах встать, но потом почитали информацию в интернете, там проблема большая с водой. То есть водоемов рядом нигде нет, магазин тоже очень далеко, а Инна почему-то не хочет больше в магазин пешком ходить. Взяли себе такие самонадувающиеся коврики. Завтра расскажем, как это. А то наша вот эта туристическая пенка совсем уже тонкая стала. Уже лежишь как на земле. Этот вроде по отзывам хвалят. Проверим. Завтра вам расскажем и покажем. Ну что ж, пьем чай и уже... С печеньками. Да. И будем уже потихоньку готовиться ко сну. Уже все, палатку приготовили. Спальники расстелили. Осталось только нам плюхнуться и дрыхнуть. Устали, конечно, что-то сегодня прям уже из последних сил, можно сказать. Спать хочется, да. Уже все, глаза закрываются. Ну все, будем ложиться спать. Всем спокойной ночи. Какой ночи.